Самуил Яковлевич Маршак. В лесу над росистой поляной. В лесу над росистой поляной кукушка встречает рассвет. В тиши ее голос стеклянный звучит как вопрос и ответ. И память о летнем рассвете я в город с собой унесу. Пускай мне зимою о лете напомнит кукушка в лесу. Припомню я лагерь, палатки на самой опушке лесной и птицу, игравшую в прятки в рассветном тумане со мной.